дождями и под снегом. На холме моя деревня, то в сугробах, то в цвету, а тропинка по откосу далеко-далеко вьется. Я о будущем мечтая за околицу иду. Не волнуйся, деревня, я тебя не покину. Все тут с детства родное, и тропинки, и лес. Разве город подарит, ну хотя б половину всех твоих необъятных, несказанных чудес? На холме моя деревня, под холмом луга и пашни. На холме моя деревня, наших прадедов гнездо. Да чего же, да чего же, озорные парни наши то уедут, то приедут, то вдруг женятся назло. Не волнуйся, деревня, я тебя не покину. Все тут с детства родное, и тропинки, и лес. Разве город подарит, ну хотя б половину всех твоих необъятных, несказанных чудес? На холме моя деревня, далеко-далеко видно. На холме моя деревня, стали избы в два рядка. Где-то есть деревни больше, мне нисколько не завидно. На холме моя деревня, выше только облака. Не волнуйся, деревня, я тебя не покину. Все тут с детства родное, и тропинки, и лес. Разве город подарит, ну хотя б половину всех твоих необъятных, несказанных чудес? Не волнуйся, деревня, я тебя не покину. Все тут с детства родное. Добрый день, дорогие подписчики. Кто мороза не боится, губернаторы годится. Вот так. Только так в деревне можно выжить. Красотища. Тут сугроба нема, чтобы понырять. Ну а так освежится снежочек. Красотища. Вот такие чудеса. Вот. С утра сбегал за молочком. Думал побольше затариться молочком. Но у людей тоже есть родственники, позабирали все молоко. Баночку тепленького парного. Оторвал молочка. Вкусняшечка. Три вкусняшечка. Бегу, короче, снега, нормалек. Провалились бы. Но все-таки пру. Так что так деревня. Встречает и молочком, и снегом. Вот так в городе никто и не знал, что снега по колено. Еле иду, проваливаюсь. А так, друзья. Красотища. Тихесенько. Тихо падает снег. Білий лопатой не могу сказать, да? Снежок, ну снег. Пруг по сугробу. Ну что, побежали. На звязочку снегу покажу. Thank you.
Так, ребята, еще есть опять вот такие гадюшни на заброшке, старый сарай, и все будем пилить, разбирать и пилить на дрова. Вот у нас тут еще гадюшничек, это надо все убрать. Трошки подзаготовили дровишек, вот такие вот заброшечка. Мы в этой заброшечке будем добывать дрова. В ближайшем будущем разберем эти старинные хаты, поищем там монеточки, золотые слиточки, разберем на запчасти, сниму, покажу.